오늘 함께 나눌 은혜의 말씀은 요한일서 4장 9절로 11절의 말씀입니다. Сегодня первое послание Иоанна, 4 глава, стихи с 9 по 11. 요한일서 4장 9절로 11절의 말씀. Первое соборное послание апостола Иоанна, 4 глава, стихи с 9 по 11. 자, 우리 슬라이드 보고 함께 천천히 함께 읽겠습니다. Будем читать вместе по слайдам, не спеша. Любовь Божья к нам открылась в том, что Бог послал в мир единородного Сына Своего, чтобы мы получили жизнь через Него. В том любовь, что не мы возлюбили Бога, но Он возлюбил нас и послал Сына Своего в умилостивление за грехи наши. Возлюбленные, если так возлюбил нас Бог, то и мы должны любить друг друга. Аминь. 아멘. 다음 주 우리는 부활주일을 맞이하게 됩니다. Мы встречаем с вами Пасху через неделю. 예수님께서 십자가를 지시고 모든 인류의 죄를 대신 짊어지셨습니다. Иисус взял на себя крест, понес на себе грехи всего человечества. 십자가에서 죽으시고 Он умер на кресте, 그리고 죽음을 이기시고 부활하신 것을 기념하는 것이 바로 부활주일입니다. победил смерть, воскрес. Памятование об этом мы сами отмечаем Пасху. 특별히 이번 한 주간 고난 주간을 보내면서 И у нас с вами наступает поэтому страстная неделя. 하나님께서 그 아들을 통하여 우리에게 주신 사랑을 기억하기를 원합니다. Я желаю, чтобы вспоминали в течение этой недели о той любви, которую Господь даровал нам через Своего Сына. 십자가의 복음에는 하나님의 사랑이 가장 잘 나타나 있습니다. И в крестном Евангелии ярче всего проявляется любовь Божья. 오늘 말씀을 통하여 하나님의 사랑이라는 제목으로 함께 은혜를 나누기 원합니다. Поэтому я желаю сегодня поделиться благодатью на тему «Любовь Божья». 하나님은 저와 여러분들을 사랑하셨습니다. Бог любит меня и вас. 지금도 사랑하고 계십니다. Он любит в этот час тоже нас с вами. 믿으십니까? Верите? Аминь. 이 사랑은 느낄 수 있고 이렇게 볼 수 있는 것입니다. Любовь можно почувствовать, ее можно увидеть. 부모님이 우리 자녀들을 사랑하는 마음들이 있죠. Мы с вами понимаем, как родители любят своих детей. 또 부부간에도 사랑이 있고 Есть любовь также между 또 супругами. 우리가 함께 가족들을 이렇게 사랑하면서 Когда мы любим с вами свою семью. 서로 이렇게 도움을 주고 함께 사랑을 베풀면서 살아갑니다. И мы с вами так живем, любя, помогая друг другу. 어찌 보면 사랑은 어떤 이렇게 행동이 있는 것입니다. То есть любовь всегда имеет какие-то определенные поступки или поведения. 마음만 머무르는 것이 아니라 Она остается не только в сердце, 실제 사랑하면 но если мы по-настоящему любим, 그것에 맞는 행동을 하게 되어 있습니다. мы сами совершаем и такие же поступки. 오늘 말씀에도 하나님의 사랑이 우리에게 나타났다고 기록하고 있습니다. Слово говорит нам сегодня, что в нас проявилась любовь Божья. 그것은 보여지는 사랑이라는 것입니다. То есть это была видимая любовь. 말로만의 사랑이 아니라 Это была любовь не только на словах, 하나님이 우리를 어떻게 사랑하셨는가. но как Бог возлюбил нас с вами. 하나님의 사랑에 대해서 말씀을 통해 살펴보겠습니다. Поэтому рассмотрим сегодня через Слово Божье, что есть такая вообще Божья любовь. 첫 번째로 И, во-первых, 우리를 살리시는 역사입니다. 살리시는. это действие спасения или действие жизни. 하나님의 사랑은 Божья любовь 그 아들을 통하여 в том, что через Его Сына 우리를 살리셨다는 것입니다. Он дал нам жизнь. 오늘 9절 말씀에 보면 Это стих 9. 이렇게 시작하고 있습니다. Он начинается такими словами. 하나님의 사랑이 우리에게 이렇게 나타난 바 되었다. Любовь Божья к нам открылась в том, 우리에게 그것을 증거한 것입니다. Он нам это доказал. 그것을 우리에게 보여준 것입니다. Он нам ее показал. 그 사랑은 무엇이었냐면 В чем была эта любовь? 하나님이 자기의 독생자를 세상에 보내셨다는 것입니다. Бог послал в мир единородного Сына Своего. 그 아들을 우리에게 보내셔서 Он послал нам Своего Сына. 목적이 무엇이냐면 С какой целью? 우리를 살리시기 위해서 보내셨다는 것입니다. Чтобы мы получили жизнь через Него. 하나님의 사랑은 Божья любовь 저와 여러분들을 살리신 것입니다. – это любовь, которая нам дала жизнь. 우리는 그러면 무엇으로부터 살리심을 받았는가? Тогда где или как получили мы сами эту жизнь? 그럼 하나님께서는 이 세상을 아름답게 창조하셨습니다. Бог создал весь мир прекрасным. 그리고 인간에게 가장 좋은 것, 이 모든 우주와 만물을 다 주셨습니다. Дал человеку все самое лучшее, дал эту землю, все творения, всю вселенную. 하나님의 형상과 모양대로 창조함 받아서 Создал людей по своему образу, по своему 이 подобию. 땅의 모든 것을 다스리고 통치하는 그러한 복을 주셨습니다. И дал благословение, чтобы люди на земле над всем управляли и над всем господствовали. 그리고 영원한 생명도 주셨습니다. Дал также вечную жизнь. 어찌 보면 성경의 말씀 보면 Если мы читаем сами Библии, 성경은 무엇으로 시작합니까? тогда вообще с чего начинается сама Библия? 태초에 하나님이 вначале 천지를 창조하신 сотворил Бог небо и землю. 그 창조 이유는 무엇입니까?
В чем была причина такого творения? 인간을 창조하시고 Он создал человека 모든 것을 다 누리게 하셨다는 것이죠. для того, чтобы человек мог всем наслаждаться. 이것이 사랑입니다. 사랑. И в этом была любовь, 모든 것을 다 누리게 하는 것. чтобы человек мог всем наслаждаться. 우리 부모님들이 Мы с вами родители, 자신에게 가진 것이 작던 크던 и независимо от того, сколько мы с вами имеем, много или мало, 자녀들에게 이렇게 다 누리게 하죠. мы хотим, чтобы наши дети могли всем насладиться. 아이들에게 이렇게 맛있는 것도 이렇게 만들어서 주고 Мы для них готовим вкусную еду. 또 아이들이 건강하게 자라기를 바라고 Мы желаем, чтобы наши дети росли здоровыми. 또 내가 가진 모든 것들을 이렇게 누리고 부모님이 가진 것을 누리게 하는 것이 바로 부모의 마음일 것입니다. И мы желаем, чтобы наши дети наслаждались всем тем, что мы с вами имеем как родители. 사랑하니까 다 주고 싶은 것입니다. То есть мы хотим все отдать, потому что мы их любим. 여기 특별히 조건도 없습니다. Это безусловная любовь. 내 아들이요 사랑하는 딸이 사랑하는 아들이고 딸이니까 Это просто мой любимый сын, моя любимая дочь. 이게 누리도록 하는 것이죠. Поэтому я хочу, чтобы они просто этим наслаждались. 하나님의 사랑도 바로 그것이었습니다. И то же самое любовь Божья. 인간을 창조하시고 Он создал все 모든 것들을 누리도록 하신 것이었어요. для того, чтобы человек мог всем этим наслаждаться. 처음도 사랑이었고 Изначально была любовь. 그리고 과정도 사랑인 В 것입니다. процессе тоже была любовь. 그리고 마지막도 사랑입니다. И в конце тоже была любовь. 하나님께서 이 모든 것을 다 주셨음에도 불구하고 Хотя Бог дал человеку все. 첫사람 아담이 죄 가운데 실패하게 되죠. Первый человек Адам из-за греха потерпел крах. 그가 죄를 지음으로 말미암아 Он согрешил. 생명은 죽음으로 변화되었고 И теперь жизнь меняется в смерть. 축복은 가난으로 변화되었고 Благословение меняется в нищету. 그의 가지고 있던 건강은 질병으로 변화되었습니다. И теперь здоровье меняется в болезнь. 하나님의 계획과는 반대로 되어졌죠. И теперь идет все наперекор плану Божьему. 죄로 인하여 모든 것을 다스리고 통치하는 능력을 잃어버렸습니다. Из-за греха он потерял способность всем управлять, над всем господствовать. 그리고 하나님이 창조하신 이 모든 우주와 만물도 죄로 가득 채워지게 되었습니다. Все творение, весь мир Вселенной теперь полны грехом. 사단이 모든 것을 다스리고 지배하는 세상이 됐다는 것입니다. И теперь мир, в котором управляет, господствует сатана. 하나님께서 우리에게 주신 모든 것을 다 잃어버렸습니다. Мы с вами потеряли все то, что Бог дал нам. 세상은 가시와 엉겅퀴가 무성한 그러한 땅이 되었다라고 이야기하고 И 있습니다. теперь мир земля, в которой процветают тернии и волчцы. 인간에게 죽음과 질병과 가난의 문제가 찾아오게 되었습니다. Человеку пришла смерть, болезнь, нищета. 이러한 세상을 향하여 죽어 있는 사람들을 향하여 하나님은 말씀하셨습니다. О таких людях, погибающих, о таком погибающем мире Господь сказал: 내가 이 땅을 회복시키기를 원한다. «Я желаю эту землю восстановить». 구약 성경에 보면 Если мы читаем Ветхий Завет, 아담의 죄로 인하여 그 다음에 이어지는 것은 다 죄의 역사들이었습니다. то, что было после греха Адама, это была только история проклятия греха. 그러나 하나님은 이 땅을 회복시키시기 위해서 Но для того, чтобы эту землю восстановить, 부분적으로 이렇게 회복시키시는 것을 이렇게 보여줍니다. Бог показал нам то, что было частично уже восстановлено. 믿음의 사람 아브라함을 선택하셔서 Избрал человека веры по имени Авраам 하나님의 축복을 조금 이렇게 보여주셨어요. и показал нам немного Божьего благословения. 그리고 이 저주와 절망 가운데 있는 애굽 속에서 저주와 절망 가운데 있는 이스라엘 백성들 Израильтяне, которые были в проклятии Египта, были в рабстве Египта. 모세를 통하여 구원하셔서 Через Моисея получил спасение. 가나안 땅을 이렇게 들어가게 하시고 Израильский народ теперь вошел в ханаанскую землю. 거기에 이 다윗 왕을 통하여 이스라엘 나라를 회복시키시고 Через царя Давида там было поставлено израильское государство. 이 땅에 하나님의 나라가 회복되는 것을 조금 보여주셨어요. И Бог показал немного, что на земле Царство Божие восстанавливается. 이스라엘도 어떻게 해요? 죄 가운데 실패하죠. Но Израиль также потерпел крах из-за греха. 그러나 그것이 실패가 끝이 아니었습니다. Но это поражение не было концом. 하나님은 이 땅을 온전한 모습으로 회복시키시기 위해서 Для того, чтобы эту землю полностью восстановить, 한 가지 계획을 세우셨습니다. Бог составил один план. 내가 사랑하는 내 아들을 보내야 되겠다. Я пошлю своего единственного, своего любимого сына. 내 아들을 이 땅 가운데 보내서 Пошлю его на эту землю. 그 아들을 통하여 내가 이 땅을 회복시켜야 되겠다. И через него я эту землю восстановлю. 이것이 바로 살리는 역사라는 것입니다. Это было действие жизни. 우리 인간은 모두 다 죄 가운데 태어나서 Мы все люди рождаемся посреди греха. 많은 실패와 저주와 절망 가운데 놓인 삶을 살아가게 됩니다. И мы с вами живем посреди многочисленных поражений, неудач и проблем. 여기서 하나님의 사랑으로 온전히 회복되려면 И чтобы там любовь Божия была полностью восстановлена, 우리는 그 아들을 만나야 됩니다. нам нужно встретиться именно с Его Сыном. 하나님은 그 아들을 통하여 그 구원의 길을 열어놓으셨기 때문에 Потому что Бог открыл путь спасения именно через Своего Сына. 그리고
회복의 길을 열어 놓으셨기 때문에. Через него Он дал нам путь восстановления. 사랑의 본질은 바로 살리는 역사예요. 살리는. Поэтому суть любви – это вообще жизнь. 늘 회복시키는 것입니다. Это всегда восстановление. 우리 자녀들도 좀 이렇게 잘못할 때가 있죠. Когда наши дети с вами в чем-то провинились, 그럼 우리가 이렇게 혼내기도 하고 мы начинаем их ругать 이렇게 항상 아이들에게 좋은 가르침을 줍니다. и даем какое-то хорошее при этом наставление. 그 이유는 무엇입니까? А по какой причине? 사랑하기 때문에 Потому что мы их любим. 우리 아이들이 올바른 길을 갈 수 있도록 계속 회복시키시는 것입니다. Мы желаем, чтобы они шли правильным путем, поэтому их всегда постоянно восстанавливаем. 하나님은 그 아들을 보내셨어요. 우리. Бог послал своего Сына, 왜? 우리의 이 땅에 사는 모든 사람들이 чтобы все люди, живущие на этой 그 земле, 아들을 통하여 회복되기를 원하셨기 때문인 것입니다. через Его Сына имели восстановление. 그래서 그 아들 예수 그리스도를 우리에게 주셨다는 것입니다. Поэтому Он дал нам своего Сына Иисуса. 예수를 믿게 되면 어떠한 회복의 역사가 나타납니까? Когда мы верим в Иисуса Христа, тогда какое восстановление у нас совершается? 이것을 우리가 믿음으로 바라봐야 되거든요. 믿음. Необходимо нам на это взирать верой. 목사님, 내가 예수 믿었는데 Пастор, я уверовал в Иисуса, 뭐 이렇게 별로 변화된 것이 없는 것 같아요. но у меня такое ощущение, что у меня особо ничего не 우리가 изменилось. 정확하게 그 복음을 이해하지 못하기 때문인 거죠. Почему? Потому что вы не понимаете точно, что такое вообще Евангелие. 예수님 안에 놀라운 그런 살리는 역사가 있는데 В Иисусе есть действие удивительной жизни. 그 회복의 역사 우리가 믿지 못하기 때문에. Но в эту силу восстановления мы сами не верим. 그럼 예수님을 통하여 어떠한 변화 역사가 나타났는가? Какое изменение вообще совершается через Иисуса? 말씀은 그것을 우리에게 분명하게 이야기해주고 있어요. Слово об этом говорит нам четко. 바로 우리에게 놀라운 회복의 역사가 나타났는데 У нас совершилось удивительное восстановление. 말씀을 통해서 그것을 한번 살펴보겠습니다. Рассмотрим с вами через Слово Божье. 우선 고린도후서 5장 21절의 말씀 보면 2 Коринфянам 5 глава, 21 стих. 우리 앞에 슬라이드에 말씀이 다 준비되어 있습니다. Слово есть на слайдах прямо перед вами. 우리 고린도후서 5장 21절 말씀 2 Коринфянам 5 глава, 21 стих. 같이 읽겠습니다. Поэтому прочитаем вместе. «Ибо не знавшего греха Он сделал для нас жертву за грех, чтобы мы в нем сделались праведными перед Богом». 하나님의 의가 되게 Аминь. 하려 하십니다. 아멘. 죄를 알지 못하는 자, Не знавшего греха, 그가 바로 그 아들 그리스도십니다. то есть Его Сын Христос. 그리스도가 우리를 대신하여서 Он сделался для нас. 우리의 모든 죄를 다 대신 짊어지셨다는 것입니다. Жертву за грех, понеся наши грехи на себе. 우리가 그 아들을 믿게 되면 Поэтому, когда мы верим в Его Сына, 그 아들에게 우리의 모든 죄에 대한 대가를 다 지불하게 하셨다는 것입니다. когда происходит такое действие, что Он платит за все наши грехи цену, 이게 얼마나 큰 사랑입니까? насколько велика подобная любовь. 여러분, 죄라고 하는 것은 항상 대가를 지불하게 되어 있습니다. Грех всегда требует какую-то плату. 죄를 지으면 Если мы грешим, 그것은 형벌, значит, следует наказание 곧 죽음입니다. или смерть. 그러나 하나님께서 우리에게 그 아들을 통해서 Но через своего Сына 우리의 모든 죄를 다 짊어지게 하시고 Бог сделал так, что все грехи были взвалены на Его Сына. 우리를 의롭게 하셨어요. 의롭게. Поэтому через Него Он оправдал нас с 너희는 вами. 이제 죄와 상관이 없는 존재가 되어. И Он говорит, что отныне мы существа, которые не имеют никакого отношения 나는 к 너를 греху. 의로운 백성으로 내가 너를 삼았다. Теперь я вас сделал народом праведным. 내가 너에게 영원한 생명과 천국을 약속해 주었다. Я вам обещаю вечную жизнь и вечное Царство 너희는 Небесное. 이제 거룩하게 되었다. Теперь вы 이제 осветились. 너희는 새로운 백성으로서 Теперь вы стали новым народом. 하나님의 자녀로서 Поэтому вы, как дети Божьи, 자유하게 살아가는 것입니다. вы должны быть свободными. 더 이상 죄와 저주와 절망 가운데 살지 말고 Более не живите в грехе, проклятии, в отчаянии. 나는 하나님의 의로운 백성이 되었다. Но вы стали святым, праведным Божьим народом. 그러한 마음으로 살아가라는 것입니다. Поэтому живите такими 그래서 сердцами. 우리의 모든 죄의식과 저주와 절망을 그 아들에게 다 담당시켰다는 것입니다. Всякое поражение, проклятие, всякое сознание греха Господь взвалил на Него, на Своего Сына. 이것이 바로 하나님이 우리를 살리신 역사인 것입니다. И в этом было действие спасения, действие жизни для каждого из нас. 마태복음 8장 16절로 17절에 보시면 Матфея 8 глава, стихи 16 и 17. 마태복음 8장 16절 17절 말씀. От Матфея 8 глава, стихи 16 и 우리 17. 슬라이드와 함께 읽겠습니다. Прочитаем по слайдам. 저물림에 Когда же настал 사람들이 вечер, 귀신 к нему 들린 자를 привели 많이 многих 데리고 бесноватых, 예수께서 영혼을 и он 예수께서 изгнал духов 말씀으로 словом и 귀신들을 исцелил всех 쫓아내시고 больных. 병든 자들을 다 Да сбудется 고치시니 реченное 이는 через 선지자를 пророка 통하여 Исаию, 무슨 который 말씀? говорит, 우리 он взял на 연약한 себя 것을 наши 감당하시고 немощи 병을 и 짊어지고 понес 담을 болезни. 이루려 Аминь. 하십니다. 아멘. 우리를 무엇으로부터 살리셨는가? В чем он дал нам спасение? 여러분, 죄의 결과는 저주와 절망입니다. Результат греха – это всегда проклятие и 그 отчаяние. 대표적인 것이 질병일 수도 있고 И яркий пример тому болезнь 또 삶의 다양한 연약함들인 거죠. или какие-то немощи нашей жизни. 그래서 특별히 예수님께서 이 땅 가운데 오셔서 Когда Иисус пришел на эту землю, 이 귀신들을 쫓아내시고 сказано, изгнал бесноватых, 그 다음에 이 정신적인 고통 가운데 있는 자들 изгнал духов словом 그리고 이 질병들을 치유하셨다는 и 것입니다. исцелил всех больных.
이것이 저와 여러분들을 살리신 역사입니다. Вот это действие жизни для каждого из нас. 여러분 우리 안에 그 아들의 복음의 역사가 나타나면 Если в нас совершается действие Евангелия Его Сына, 우리 안에도 놀라운 치유와 회복의 역사가 나타난다는 것입니다. тогда у нас совершается действие удивительного восстановления и исцеления. 이것은 하나님의 약속인 것입니다. И это Божье 이것은 обетование. 우리가 누릴 수 있는 것입니다. Мы можем этим наслаждаться. 우리는 이것을 믿음으로 누려야 되는 것입니다. И нам необходимо верой в это наслаждаться. 예수님께서 나의 모든 질병과 연약함도 다 짊어지셨다. Все мои болезни и немощи Иисус понес на себе. 나는 하나님 안에서 건강함을 회복. В этом Боге я здоровый, я восстановленный. 그리고 우리 마음 가운데 그리스도의 놀라운 생명과 치유 역사가 나타나는 것을 경험하는 것입니다. И в сердце я испытываю, что во мне совершается удивительное восстановление и победа Христа. 그리고 고린도후서 8장 9절의 말씀 보시면 2 Коринфянам 8 глава стих 9. 고린도후서 8장 9절 말씀 2 Коринфянам 8 глава 9 стих. 함께 읽겠습니다. Прочитаем. «Ибо вы знаете благодать Господа нашего Иисуса Христа, что Он, будучи богат, обнищал ради вас, дабы вы обогатились Его нищетою». Аминь. 이 죄와 저주와 절망은요. Грех, проклятие, отчаяние 가난이라고 하는 문제로 우리에게 다가옵니다. приходит нам под проблемой, которая называется нищета. 늘 부족한 인생을 살아가는 거죠. Мы сами живем всегда в чем-то нуждаясь. 내가 열심히 일하고 노력했는데도 Я усердно работаю, я так стараюсь, 항상 마음의 부족함을 누리는 거예요. но всегда какая-то нужда. 그러나 그리스도 예수의 풍성함이 나타나게 되면 Но если проявляется изобилие Иисуса Христа, 우리의 마음을 부욕해 하십니다. тогда сердце наше становится богатым. 내가 어떤 조건 때문에 행복을 누리는 것이 아니라 Тогда я счастлив не потому, что есть какие-то условия, 내가 뭐 물질이 좀 작을지라도 пусть у меня мало финансов, 소유한 게 좀 작을지라도 пусть я мало чем обладаю, 내 안에는 그리스도의 생명이 있고 но во мне же есть жизнь 나는 Христа. 하나님 안에서 모든 걸 할 수 있는 능력이 있고 Я в Боге могу все. 그러면 우리의 마음이 이렇게 회복되기 시작하면 Сердце мое восстанавливается. 긍정적인 생각과 믿음의 생각으로 이렇게 채워지게 됩니다. И потом я наполняюсь позитивными мыслями, мыслями веры. 그러면 그때부터 열심히 다 시작하는 거예요. И начинаю с того момента усердно все делать 내가 заново. 열심히 일하고 Начинаю усердно 내게 работать, 사업도 하고 заниматься 그래서 бизнесом. 하나님께서 우리의 삶을 이렇게 축복하시고 우리를 회복시키시면 Если Бог благословляет нашу жизнь, восстанавливает нашу жизнь, 우리의 삶은 이전보다 더 좀씩 나아진다는 거죠. тогда жизнь будет гораздо лучше, чем было до этого или было прежде. 여러분 우리 모든 사람은 다 조건이 다릅니다. На самом деле у каждого из нас свои условия, свои обстоятельства. 어떤 뭐 가지고 있는 물질의 양도 다 다르고요. У каждого своя цифра или количество денег. 뭐 배운 지식들도 다 다릅니다. У каждого свои знания. 많은 사람, 다양한 사람들이 예수를 믿었어요. Но многие уверовали в Иисуса. 근데 공통적인 것이 무엇인지 아십니까? Но знаете, что у нас есть общего у всех? 예수님 믿은 사람들은 Те, которые уверовали в Иисуса, 이전보다 조금씩 나아지는 삶을 살아간다는 거죠. живут жизнью лучше, чем та жизнь, которая была прежде. 여러분들 중에 Среди вас. 혹시 그런 시험에 든 사람이 있다면 Если кто-то вдруг пал в искушение, 저에게 꼭 찾아오십시오. тогда обязательно подойдите к пастору. 목사님, 나 예수 믿고 나서 더 안 된 것 같습니다. Пастор, я уверовал в Иисуса, мне кажется, что мне гораздо хуже, чем было до 나 옛날보다 этого. 행복하지도 않고 У меня нет восстановления. 난 점점 잘못된 것 같아요. Мне кажется, что мне хуже гораздо. 그런 사람이 있다면 저한테 찾아오십시오. Если есть такие, пожалуйста, подойдите потом к пастору. 제가 만난 많은 사람들을 보면 Я видел много людей, со многими встречался, 예수를 믿고 나서 которые после веры в Иисуса 다 회복이 돼, 회복. имели восстановление. 마음도 회복되고. Сердце восстанавливалось. 아멘. Аминь. 또 우리의 삶도 회복이 되고. Жизнь 내가 восстанавливалась. 그리스도 인하여 행복하고. Из-за Христа я счастлив. 그래서 내가 하나님 안에서 그렇게 복을 누리는 것입니다. Поэтому в Боге я благословением просто наслаждаюсь. 우리 그리스도인들의 삶은 И наша христианская жизнь 날마다 새로워지는 삶인 것입니다. в том, чтобы каждый день обновляться. 그것이 바로 부유함인 거죠. Вот 부유함. это жизнь изобилия. 내가 뭐 물질이 많은 이게 부유함이 아니라 Я богат не потому, что у меня много денег, 내 마음에 그리스도로 인한 풍성한 복을 누리는 거예요. но из-за Христа я просто в своем сердце этим богатством наслаждаюсь. 그리고 그리스도께서 나를 도우시는구나. И поскольку Христос мне помогает, 내가 새롭게 시작할 수 있어. я могу начать все 그래서 заново. 이 저주와 절망 가운데서 벗어나는 것이요. Из этого проклятия отчаяния я могу просто выбраться 믿음으로 나아가는 것이요. и верой идти вперед. 여러분 성경에 보면 많은 사람들의 이야기가 나옵니다. Мы знаем из Библии истории многих людей. 아브라함과 이삭과 야곱에도 있고 Авраам, Исаак, Иаков. 대부분 처음 시작은
미약하였지만 И у каждого вначале было такое слабое начало, 나중은 그리스도 안에서 풍성한 복을 누렸죠. но потом христиане наслаждались огромным благословением. 여러분 성경의 역사는 우리에게 그것을 이야기해 줍니다. И об этом говорит нам история самой Библии. 그리스도를 만난 사람들은 Те, которые имели встречу со Христом, 주님이 주시는 부요함을 누리고 살게 된다는 것입니다. все жили, наслаждаясь благословением, богатством Господа. 갈라디아서 3장 13절로 14절에도 이렇게 말씀하고 있습니다. Галатам 3 глава, стихи 13-14. 갈라디아서 3장 Галатам 3 13절로 глава, 14절 말씀 13-14. 같이 읽겠습니다. Давайте мы прочитаем. «Христос искупил нас от клятвы закона, сделавшись за нас клятвою. Ибо написано, проклят всяк, висящий на древе, дабы благословение Авраамова через Христа Иисуса распространилось на язычников, чтобы нам получить обещанного Духа верою». Аминь. 아브라함과 같은 풍성한 복을 누리게 하신다는 거예요. Он делал так, что мы наслаждаемся таким благословением, как имел благословение Авраам. 우리를 대신하여 모든 율법의 저주를 담당하시고 Он понес вместо нас проклятие закона, 우리에겐 놀라운 아브라함의 복을 누리는 축복을 주신다는 것입니다. и дал нам благодать благословением Авраама наслаждаться. 너는 복의 근원이 될지라. И он говорит, ты станешь источником благословения. 우리의 삶 자체가 복된 사람이 됐다는 것입니다. Сама твоя жизнь будет просто благословением. 아마 제가 이 말씀을 이렇게 묵상하면서 Размышляя над этими словами, 아브라함의 복을 누리는 게 뭘까? я подумал, каким же благословением тогда Авраам наслаждался. 여기 말씀에 분명히 얘기하고 있어요. И в слове сказано четко, 성령의 약속을 받은 것. он получил обещанного Духа Святого. 우리에게 나타나는 가장 큰 복은요. И самое великое благословение, которое в нас проявляется, 우리에게 성령을 주신 것이죠. он дал нам Святого Духа. 성령을 왜 주셨는가? Зачем? Почему дал Святого Духа? 이 죄와 사망과 저주를 이기는 능력이라는 것입니다. Это сила, которая побеждает грех, проклятие, смерть. 성령께서 함께 하시면 Если с нами пребывает Дух Святой, 죄에 대해서 승리하고 тогда мы побеждаем грех, 이 세상에 대해서 승리하고 побеждаем этот мир, 마귀에 대해서 승리하는. побеждаем 그리고 дьявола. 성령으로 충만할 때 Когда мы исполняемся Духом 우리가 Святым, 믿음으로 꿈꾸고 기도하는 것들을 тогда мы начинаем верой мечтать и молиться, 하나님께서 이루어 주시는 것. и Бог исполняет это. 이것이 아브라함의 복을 누린 사람들. Вот это те люди, которые наслаждаются благословением Авраама. 아브라함도 하나님 계속 꿈꾸게 하셨죠. И Бог сделал так, что Авраам постоянно мечтал. 너가 하늘의 별을 바라보고 Он взирал на звезды небесные, 땅을 바라봐라. посмотрел на землю, 네가 바라보는 모든 것을 내가 너에게 주겠다. и он сказал, всю землю, которую ты видишь, Авраам, я дам тебе. 우리가 바라봐야 할 것은 바로 성령. Поэтому нам необходимо взирать именно на Святого Духа. 성령께서 우리 안에 꿈을 주십니다. Дух Святой дает внутри нас мечту. 기도하면 Если мы начинаем молиться 우리 교회를 향하여, об этой церкви, 우리 가족을 향하여, о своей семье, 저와 여러분의 삶을 향해서 о своей жизни, 거룩한 꿈을 꾸게 하셔요. тогда Бог дает нам святую мечту. 하나님 이 땅에 더 많은 교회가 세워지기를 원합니다. Бог, мы желаем, чтобы на земле появилось больше Божьих церквей. 하나님 저에게 물질도 주시고 Бог, дай мне материальное 하나님, благословение, 건강도 주시고, дай здоровья, 제가 이 물질과 이 건강으로 하나님 나라를 섬기게 도와주시옵소서. чтобы этим здоровьем финансовым, Господь, я мог служить Царству Божьему. 우리의 기도가 바뀌게 되는 거예요. Тогда меняется и наша молитва. 하나님이 주시는 꿈을 꾸게 되는 것입니다. Мы начинаем тогда мечтать мечтой Божьей. 이것이 아브라함의 복을 받은 사람들. Это те люди, которые получили благословение Авраама. 하나님, 뭐 내 삶을 보니까 너무나도 가난하고 힘들고 어려운데 Я смотрю, Бог, на свою жизнь, у меня просто нищета, бедность во всем. 하나님 부자가 되게 해주세요. Помоги мне стать богатым. 뭐 개인적으로 그렇게 꿈꾸는 게 아니라 Не нужно об этом мечтать ради себя самого, 진짜 하나님의 나라를 위해서 но по-настоящему ради Царства Божьего. 우리의 기도가 바뀌게 되는 거죠. Мы должны так начать молиться уже по-другому. 나는 하나님을 위해서 살 것입니다. Бог, я буду жить ради Тебя. 내가 하나님을 위해서 꿈꾸게 도와주십시오. Помоги мне мечтать ради Тебя. 우리의 인생에는 이러한 변화와 생명 역사들이 나타나야 될 것입니다. И такое изменение действия жизни должно совершаться в нашей повседневной жизни. 바로 예수님은 우리를 이렇게 살리시기 위해서 오셨다는 것입니다. Иисус пришел для того, чтобы дать нам именно вот такую жизнь. 이것이 바로 하나님의 사랑인 것입니다. И это Божья любовь. 그 아들을 통하여 우리를 회복시키시는 것. Через Своего Сына Он восстановил нас. 우리는 바로 그 아들을 통해서 예수 그리스도를 통하여서 Через Его Сына Иисуса Христа 이러한 놀라운 회복을 경험한 사람들입니다. мы испытали в себе удивительное 여러분 восстановление. 이것을 믿음으로 바라봐야 됩니다. Поэтому необходимо на это смотреть верой. 우리의 삶을 통하여 체험해야 됩니다. Это нужно испытать через свою жизнь. 예수님 내 안에 살아계셔. Да, во мне живет Иисус. 예수님 안에서 이런 놀라운 회복을 누리고 있어. В Иисусе этим восстановлением я просто удивительно 그런 наслаждаюсь. 삶이 되시기를 주님으로 Я 축복합니다. вам желаю на такой жизни. 두 번째는 Во-вторых,
오늘 요한일서 4장 10절 말씀 보면 1 Иоанна 4 глава, стих 10. 두 번째 사랑은 어떻게 나타났습니까? Как, во-вторых, проявляется любовь Божья? 이렇게 이야기합니다. Здесь сказано так. 사랑은 여기 있으니 우리가 В том 하나님을 любовь, 사랑한 что не 것이 мы 아니라 возлюбили Бога, 하나님 но 우리를 Он 사랑하사 возлюбил 우리 нас 죄를 속하게 и 하여 послал Сына 화목제물로 Своего 그 в 아들을 умилостивление за грехи наши. Аминь. 그 아들이 첫 번째로 우리 살리셨고 Во-первых, Его Сын дал нам жизнь. 두 번째는 Во-вторых, 화목 제물로 우리에게 오셨다는 거예요. Он стал для нас жертвой мирной. 이것은 어떤 의미냐면 Что это означает? 이 화목하게 한다는 것은요. Он нас примирил. 이 관계의 회복을 의미합니다. Примирение отношений. 너희들의 죄를 용서하고 Он простил ваши грехи. 화목하게 했다는 것은 Он вас примирил. 하나님과 우리가 하나 되겠다는 하나. То есть дал единство между Богом и вами. 원래 인간이 죄를 짓고 타락함을 말미암아 Из-за того, что люди согрешили и деградировали, 하나님과 우리는 연결될 수가 없었어요. не имели отношения или связи с Богом. 하나님은 거룩하신 하나님이시고 Поскольку Бог это святой Бог, 우리는 죄 가운데 있는 인생이기 때문에 а мы жили посреди греха, 하나님과 우리가 연결될 수가 없었습니다. поэтому не имели отношения с Богом. 그러나 그 아들이 Но его Сын 화목 제물이 되어서 стал жертвой мирной 우리를 연결해 줬다는 거예요. и соединил с Богом. 어떻게 연결됐을까? Каким образом? 바로 그리스도를 통하여 연결됐다는 거예요. Мы с вами теперь имеем связь с Богом через Христа. 그리스도 안에는 Во Христе 하나님이 계십니다. есть Бог. 그리고 우리 안에 누가 오셨어요? Кто пришел к нам вовнутрь? 그리스도가 오셨어요. Пришел Христос. 그리스도 안에 누가 계시다고요? А кто пребывает во Христе, мы 그 сказали? 아버지 하나님이 계시죠. Его Отец, Бог. 그래서 우리 안에 그리스도를 통하여 하나님과 연결된 것이죠. И теперь мы с вами имеем связь с Богом через Христа. 이 하나됨이라고 하는 것은 놀라운 능력을 상징합니다. Вообще, единство собой означает такую удивительную силу. 여러분, 우리 자녀들이 이 땅을 살아가면서 Наши дети, живя на этой земле, 이렇게 왜 당당하게 살아가는지 아십니까? знаете, почему они живут так смело, твердо? 저와 여러분들이 있기 때문에. Потому что есть я и вы. 아빠, 엄마가 뒤에서 다 버텨주니까. За мной есть папа с мамой, которые все снесут. 우리 아이들은 이 세상을 당당하게 살아가는 거예요. Поэтому они живут очень смело в этом мире. 아빠가 날 사랑하고 있고, Папа любит меня, 엄마가 날 사랑하고 있고, мама любит 아빠, меня. 엄마가 내 필요한 모든 것들을 책임지고 있고. И все, что необходимо, они восполняют. 그러니까 우리 아이들은 당당하죠. Поэтому наши дети такие смелые. 그럼 하나님도 우리 안에 계셔요. А в нас пребывает Бог. 여러분 당당하십시오. Поэтому будьте смелы. 하나님이 우리 뒤에 계심 하나님. Бог стоит за нами. 하나님이 우리 뒤에서 다 책임져 주시는 거예요. И Он несет ответственность во всем за нас с вами. 그래서 우리는 이 세상을 살아가면서 Поэтому, живя на этой земле, 이 죄와 저주와 절망을 두려워할 것이 아니라 не нужно бояться греха, проклятия или отчаяния. 내가 믿음으로 모든 것을 넉넉히 이기고 승리하는 삶을 살게 된다는 거죠. Я буду жить так, что буду сполна все побеждать, буду побеждающим во всем. 그리스도를 통하여 이러한 축복의 길을 열어주신 거예요. И такой путь благословения для нас открыт благодаря Христу. 하나님과 우리가 하나가 되게 하시고. И теперь мы стали едиными с Богом. 여러분 요한복음 17장 22절에 보시면 Вот Иоанна 17 глава, стих 22. 놀라운 말씀이 기록되어 있어요. Там записаны удивительные слова. 요한복음 17장 22절 말씀. Вот Иоанна 17, 22. 자, 우리 함께 천천히 И 읽겠습니다. мы прочитаем вместе не спеша. «И славу, которую Ты дал мне, я дал им, да будут едино, как мы едино». 하나가 되게 Аминь. 하려 하심이니라. 아멘. 이게 어떤 의미냐면 Что это означает? 하나님께서 그 아들에게 모든 영광을 주셨다는 거예요. Бог дал своему Сыну всю славу, 그리고 예수님께서 이 모든 것들을 우리에게 주신다는 거죠. а все это Иисус обещает теперь дать нам с вами, 왜? 하나가 됐기 때문에 하나. для того, чтобы стать едиными. 그리스도와 내가 하나가 되고 Потому что мы стали едиными со Христом. 그래서 내가 아버지 하나님과 하나가 되어서 И как един я с Отцом, 그 아들에게 주신 모든 영광을 우리도 동일하게 누리게 하셨다는 так и мы 거예요. с вами этой славой в Отце полностью наслаждаемся. 하나님께서 우리에게 구원의 복을 주신 것은 Бог дал нам благословение спасения 또 하나의 목적이 있어요. еще с одной целью, 우리를 이 세상에 보내시면서 чтобы нас послать в этот мир, 너희도 세상에 나가서 чтобы мы пошли в этот мир 복음을 전해서 и благовествовали там. 아버지와 내가 하나인 것처럼 И как един Иисус с Отцом, 너와 내가 하나가 된 것처럼 как мы едины с Иисусом, 세상의 많은 사람들도 также необходимо, чтобы люди этого мира 우리와 하나 되게 만들어 주라는 것입니다. стали едиными с Богом. 여러분 놀랍지 않습니까? Разве это не удивительно? 하나님이 저 여러분들을 구원하신 목적은 С какой целью Бог спас меня и вас? 우리가 하나님의 복을 누리는 것처럼 Чтобы, как мы наслаждаемся Божьим благословением, 너희도 세상에 나아가서 так и мы могли выйти в этот мир, 예수의 생명을 전해주고 чтобы там передавать жизнь Иисуса. 그들이 예수님의 생명을 받아들여서 Для того, чтобы они принимали в себя жизнь Иисуса 그들도 우리와 하나 되게 만들어 주라는 거예요. и стали с нами едиными.
그래서 우리에게 하나님의 영광과 능력을 주셨다는 거예요. И для этого Он дал нам славу Божию и силу Божию. 그럼 우리가 이 세상을 살아갈 때 Поэтому, живя в этом мире, 우리는 하나님의 영광을 나타내는 삶을 살아가야 된다. необходимо жить нам так, чтобы являть славу Божию. 우리를 회복시키신 이유는 С какой причиной или с какой целью Он восстановил нас с вами? 저와 여러분들이 가는 곳마다 Чтобы куда бы ни пошли мы с вами, 바로 그 그리스도의 회복의 역사가 나타나도록 하기를 원하신다는 거예요. там совершалось действие восстановления Христа. 여러분들이 가는 곳마다 Куда бы вы ни пошли, 우리의 가정이 회복되고, чтобы семья была восстановлена, 아멘. 아멘. 우리의 자녀들도 회복되고, чтобы наши дети 우리 안에 восстановились. 그 예수의 생명이 있다는 거예요. Потому что у нас есть жизнь Иисуса. 예수님이 우리의 화목제물 되신 것처럼 Иисус стал нашей жертвой мирной. 우리도 세상에서 그런 화목제물과 같은 역할을 하라는 것이. Необходимо теперь нам стать такой жертвой мирной в этом мире. 화목제물은 연결시켜주는 거예요. 연결시켜. Жертва мирная – это связь. 여러분이 가는 곳마다 Куда бы ни пошли вы, 여러분을 통해서 чтобы через вас 하나님과 연결시켜주는 거예요. происходила связь с Богом, 여러분이 만나는 모든 사람들이 чтобы все, кто встречается на вашем пути, 하나님과 연결되는 것들을 감당하라는 거예요. имели связь с Богом, и вы должны в этом сыграть определенную роль. 내 안에 계신 그리스도께서 Христос, который внутри меня, 그 일을 우리에게 하신 것처럼 совершает подобные дела. 우리가 가서 Поэтому необходимо нам тоже пойти 하나님과 연결시켜주고 и людей соединить с Богом, 그들에게 복음의, 그들에게 회복의 길, 구원의 길을 놓아주라는 것입니다. проложить для них путь спасения, путь благовесия, путь восстановления. 그래서 자연스럽게 이 세 번째 보면 И тогда третий пункт, естественным образом, 요한일서 4장 11절을 보겠습니다. 1 Иоанна 4 глава, стих 11. 자연스럽게 연결이 돼요. Там такая есть естественная связь. 같이 읽겠습니다. Прочитаем. 사랑하는 자들아, Возлюбленные, 하나님이 이같이 если 우리를 так возлюбил нас 사랑하셨은즉 Бог, 우리도 то и 서로 мы 사랑하는 должны 것이 любить друг друга. 마땅하도다. Аминь. 아멘. 얼마나 이 은혜의 말씀입니까? Какие благодатные слова. 야, 내가 너를 참 사랑한다. Я тебя так люблю по-настоящему. 내가 그래서 너를 회복시켰어. Я тебя восстановил. 그리고 그 아들 화목제물 되게 해서 Я сделал так, что мой сын стал мирной жертвой ради тебя. 내가 너와 하나가 됐다. Чтобы я стал с тобой одно целое. 너희들 얼마나 큰 사랑을 받고 있는지 아니? Знаешь ли ты, какую огромную любовь ты получаешь? 여러분 하나님의 사랑을 믿으십니까? Вы верите в Божью любовь? 아멘. Аминь. 하나님의 사랑이 우리 안에 있으면 믿으십니까? Верите в то, что у нас пребывает Божья любовь? 하나님이 지금 저와 여러분들 사랑하신다는 것을 믿으십니까? Верите в то, что Бог сейчас любит нас? 그래서 그 아들을 주신 것이 И поэтому Он дал нам Своего Сына. 우리를 그 생명의 능력이신 그리스도를 만나게 하기 위해서 Для того, чтобы встречу со Христом, который есть сила 우리 жизни. 십계태 교회로 우리를 부르신 것이에요. Он нас призвал в Шимкенскую 그런데 церковь. 이렇게 말씀하셔요. И поэтому Он говорит, 하나님께서 우리를 사랑하신 것처럼 если так возлюбил нас Бог, 너희도 이제 나아가서 то теперь вы должны выйти 사랑하며 살아라라는 것입니다. и жить там, любя друг друга. 하나님 우리를 사랑하시는 좋으신 하나님이죠. Бог – это хороший Бог, который возлюбил нас с вами. 하나님께서 우리를 사랑하신 것처럼 И как Бог возлюбил нас, 우리를 회복시키시고 как нас восстановил, 화목제물로 하나 되게 하신 것처럼 стал единым, потому что есть мирная жертва. 그 사랑을 Также необходимо теперь нам 사람들에게 증거하라는 거예요. эту любовь передавать другим людям. 그러면 저와 여러분들이 가는 곳마다 Чтобы куда бы ни пошли мы, 어떤 역사가 나타나야 돼요? какое действие должно там происходить? 살리는 역사, 살리는 역사. Действие жизни. 근데 여러분 가만 곰곰이 한번 생각해 보세요. Вы подумайте более внимательно о себе самом. 내가 사람들을 살리고 있는가? Даю ли я людям вообще жизнь и спасение? 아니면 Или же 죽이고 있는가? я их убиваю? 표현이 좀 그렇죠. Это, конечно, такое может, выражение. 여러분 살리는 사람은 어때요? 살리는 사람. Тот, кто спасает или дает жизнь, что он делает? 칭찬하고 Он хвалит, 격려해주고 он поддерживает, 위로해주죠. утешает. 자녀들에게도 마찬가지예요. И то же самое дети. 자녀들이 좀 이렇게 뭐예요? 이렇게 속도새기고 막 이렇게 잘 하지 못해도 Дети нас расстраивают, огорчают, бывает так. 그때마다 어떻게 해야 돼요? Тогда что нужно делать? 살리는 말을 해, 살리는 말. Сказать слова, которые дадут ему жизнь. 야, 너가 그렇게 살아도 그렇게 잘 되겠어? Ой, да ты посмотри на себя, что вообще с тобой дальше будет. 아이고, 너 공부도 안 하고 그러면 너 잘 되나 보자 내가. Ты не учишься, двоечник, посмотрю, что с тобой дальше будет. 그렇게 막 애들한테 나쁜 말하고 그렇게 하면 어떻게 되겠어요? Если мы так ругаем плохими словами, тогда что будет с нашими детьми? 애들이 생각하죠. Дети 그래, думают тогда,
난 안 되나 보다. Да, я ни на что не 뭐 годен. 부모님도 날 인정하지 않는데. Даже родители меня не признают. 내가 뭘 할 수 있겠어? Что вообще я могу? 애들 막 더 낙심하고 절망하죠. Тогда еще больше уныние приходит к этому ребенку. 그러나 내 속이 좀 열받아도 Но если вы даже расстроены, уже готов взорваться, 주님께 그것을 봐. 주님을 찾으면서 ищите Господа. 주님 살리는 말을 하게 И 해주십시오. скажите: Господь, помоги говорить слова жизни. 살리는 말을 하게 해주십시오. Помоги, Господь, говорить слова жизни. 딱 기도하고 나면 Если вы так помолились, 뭐라고 얘기해요? потом что вы говорите? 아들아, 딸아, Ой, сынок, доченька, 내가 너 사랑한다. я люблю тебя. 조금만 좀 절제하고 Давай немножко будем иметь воздержание. 학생이니까 Но ты же все-таки ученик, 그렇게 주어진 공부도 열심히 하고 у тебя есть учеба, поэтому давай будем учиться лучше, 또 인생에 또 좋은 꿈도 꾸고. чтобы у тебя была хорошая мечта в жизни. 근데 속은 어때? 속은 А внутри что у нас там? 속은 막 열이 받죠. Там все кипит, бурлит у нас. 그냥 막 한 대 때리고 싶죠. Хочется просто врезать ему. 그게 우리 마음이죠. Вот это наше 그래도- сердце. 근데 살리는 말 해도 살리는 말. Но нужно говорить же слова жизни. 아멘. 진짜 우리가 살리는 사람들이 돼야 돼. Нужно быть теми, которые по-настоящему дают людям жизнь. 사람들에게 용기를 주고 Чтобы ребенку дать смелость, 사람들에게 위로를 줄 수 있는. дать утешение людям. 우리 집사님들도 마찬가지. И также наши диаконы. 교회에서 이렇게 함께 모였어도 В церкви, собираясь вместе, 누가 뭐 이렇게 잘못했대. вы знаете, кто-то говорит, сделал 저 사람 неправильно. 저렇게 사니까 별로 이렇게 안 좋은 일 당했대. Говорят, у него какие-то неприятности. 뭐 이걸 비판하는 게 아니라 Не нужно кого-то критиковать. 살리는 말. Говорите слова жизни. 힘드시죠? Вам трудно, наверное, да? 저도 이렇게 어려움 가운데 있었지만 Я тоже был в такой трудности. 주님께 기도합시다. Но давайте будем молиться Господу. 주님이 우리를 회복시키실 И 것이고 Господь нас восстановит. 내가 당신을 위해서 기도할게요. Я буду за вас молиться. 성도 힘내세요. Держитесь, брат, 내가 сестра. 당신을 위해서 꼭 기도하겠습니다. Я буду за вас обязательно 그렇게 молиться. 위로와 소망의 말을 줄 수 있어요. Нужно уметь давать такие слова утешения и надежды. 여러분 왜? 우리가 그 사랑을 받았기 때문에. Потому что мы получили от Бога такую любовь. 하나님이 우리가 이 세상에 나가서 Поэтому Бог желает, чтобы мы вышли в этот мир 그러한 역할을 감당하기를 원하신다니. и исполняли вот такую роль. 살리는 말. Говорили слова жизни. 가장 가까이 있는 사람들에게 더 잘해야 돼요. Нужно хорошо относиться к тем, кто нам ближе всех. 여러분 자녀들에게, Детям, 남편들에게, мужу, 아내들에게 жене. 진짜 살리는 말을 살리는 Нужно говорить по-настоящему слова жизни. 항상 자기를 점검해야 돼. Нужно всегда проверять себя 내가 막 самого. 그냥 성질되고 화나는 대로 살아가면요. Если я живу, когда я хочу взрываться, 거기는 ругаться, 아무런 변화가 나타나지 않습니다. тогда там ничего не будет меняться. 주님이 나를 살리신 것처럼 Но Господь же дал мне жизнь. 우리가 얼마나 부족하고 연약합니까? Мы же с вами такие слабые, несовершенные. 세상과 죄의 욕심과 그런 마음 가운데 그런 더럽고 부패함이 있죠. Имеем греховные, плотские желания. У нас столько много грязи, скверны 그래도 внутри. 주님이 우리를 계속 참아주셨고 Но Господь так долго терпит нас с вами. 우리를 용서해 주셨어요. И Он прощает нас. 여러분 우리는 그러한 사랑이 있습니다. У нас есть такая любовь. 그러면 우리도 다른 사람을 향해서 Поэтому в отношении другого человека 사랑해야 돼. нужно также 그리고 любить. 살려야 돼. 살려야 돼. Говорить слова жизни. 아멘. Аминь. 사도행전 10장 38절 보시면 Деяние 10 глава, стих 38. 예수 그리스도의 사역에 대해서 이렇게 짧게 기록해 놓은 것이죠. Тут описано коротко о служении Иисуса Христа. 귀한 말씀이죠. Это такие драгоценные слова. 보겠습니다. И мы 읽겠습니다. прочитаем. 하나님이 Как Бог Духом Святым и 나사렛 силою 성령과 помазал 능력으로 Иисуса из Назарета. 저가 И Он ходил, 돌아다니시며 благотворя и 착한 исцеляя 일을 всех, 행하시고 마귀의 обладаемых 모든 дьяволом, 곳에 потому 하나님이 что 함께하십니다. Бог был с ним. Аминь. 아멘. 성령과 능력을 부어 주셨습니다. И ждал на Иисуса Христа Духа Святого и силу. 오늘 저와 여러분들에게도 То же самое сегодня на нас с вами. 하나님의 능력과 성령을 우리에게 부어 주셨어요. Он изливает силу Божью, изливает Святого Духа. 왜 주셨을까? Зачем или почему? 우리들로 하여금 착한 일을 행하게 해서 착한 일. Потому что желаю, чтобы мы совершали добрые дела. 여러분 예수님은 가시는 곳마다 Вот куда бы ни пошел Иисус, 죄인들을 품어 주셨고 Он принимал грешников, 율법으로 비판하지 않으셨고 Он не судил их по закону, 항상 연약한 자들 도우셨고 всегда помогал слабым, 긍휼이 있으시고 был милосердным, 그리고 귀신 들린 자들을 치유하시고 исцелял бесноватых, 질병으로 고통당하는 자를 치유하셨어요. исцелял тех, кто имел какие-то заболевания, 먹을 것이 없는 자들에게 먹을 것을 주셨고 кормил голодных, 가난한 자들에게 위로가 되셨고 бедным давал утешение, 항상 소망을 주셨죠. всегда давал людям 그래서 надежду. 예수님을 만난 사람들은 Поэтому все, кто имел встречу с Иисусом, 다 회복을 경험했어요. все испытали восстановление. 근데 예수님 지금 우리 가운데 계셔요, 안 계셔요? Сейчас Иисус с нами или нет? 계시잖아요. Да, Он с нами. 그러면
어떻게 일하세요, 예수님은? Тогда как Иисус работает? 예수님이 직접 걸어 다닐 수 없잖아요. Он же не может ходить сам лично где-то там или здесь. 누구를? Но каким образом? 저와 여러분들을 선택하십니다. Он избирает меня и вас, 우리를 통하여 чтобы через нас 주님이 하신 일들을 하라는 것이. совершать дела Господа. 아멘. 저와 여러분들이 가는 곳마다 Чтобы куда бы ни пошли мы, 그리스도 안에서 착한 일들을 나타내는 것. совершались там добрые дела во Христе. 사람들을 살리는 역사. Чтобы там совершалось действие жизни. 아멘. Аминь. 사람들을 회복시키고 Чтобы там люди были 용기를 восстановлены. 주고, Чтобы обретали 그 смелость. 다음에 가난과 고통당한 자들을 위해서 기도하고 Что могли молиться за страждущих. 복음을 전하고. Благовествовать. 여러분, 가장 큰 사랑은 복음을 전하는 것입니다. И самая великая любовь в том, чтобы передавать людям 그리고 그 Евангелие. 일을 위해서 저와 여러분들 선택하셨어요. И ради этого дела Он избрал меня и вас. 여러분, 예수의 능력을 의지하면서 Поэтому, опираясь на силу Иисуса, 주님이 우리를 살리신 것처럼 как Господь дал нам жизнь, 여러분, 가족들에게 복음을 전하시고 также необходимо нам благовествовать своей семье, 이웃에게 복음을 전하시고 благовествовать своим соседям, 복음이 필요한 곳에, тем, кому нужно Евангелие, 사랑이 필요한 곳에, там, где нужна любовь, 섬김이 필요한 곳에 там, где нужно служить. 우리 안에 계신 그리스도를 증거하기를 축복합니다. Я желаю, что могли там и все говорить Христа, который пребывает внутри нас. 우리 안에 예수님의 사랑이 있습니다. Внутри нас есть любовь Иисуса. 하나님의 사랑이 있습니다. Внутри нас есть любовь Божья. 저와 여러분들은 사랑할 능력이 없지만 У нас нет способности любить. 그리스도께서 하신 그리스도. Но Христос позволяет, помогает нам любить. 우리는 할 수 없지만 Мы не способны любить. 내 안에 계신 그리스도가 행하셔요. Но Христос, который во мне, Он 우리는 любит. 그러한 믿음의 통로, 축복의 통로가 되어야 됩니다. Но нужно быть вот таким каналом веры, таким каналом благословения. 말씀을 정리하겠습니다. Я скажу в заключение проповеди. 하나님의 사랑은 이와 같이 그 아들 예수 그리스도를 통하여 우리에게 나타났습니다. И таким образом любовь Божия проявилась в нас через Сына Его Иисуса Христа. 우리에게 보여주셨어요. Он показал нам свою любовь. 우리를 살리셨습니다. Он дал нам жизнь. 아멘. 아멘. 하나님과 우리를 화목하게 하셨어요. Он нас примирил с 그래서 Богом. 하나님과 우리가 하나가 돼서 И теперь мы с Богом стали 하나님의 едиными. 영광을 누리게 하셨어요. И теперь мы, слава Божию, 그리고 наслаждаемся. 더 중요한 것은 Но что важнее вот этого? 이제 세상을 향하여서 Теперь необходимо нам 사람들을 사랑하며 살도록 우리를 만드셨어요. идти в мир, чтобы возлюбить людей, возлюбить этот мир. 우리를 사랑의 통로로, Чтобы мы стали каналом любви, 축복의 통로로, каналом благословения, 회복의 통로로 каналом восстановления. 우리를 세워주신 거예요. Он для этого поставил нас с вами. 아멘. 아멘. 이것을 늘 기억하고 살기를 축복합니다. Поэтому благословляю, что могли жить всегда, помня именно об этом. 함께 기도하겠습니다. Мы будем молиться. 우리 말씀 생각하면서